Доброго дня в ефірі програма Час інтерв'ю. Сьогодні розмовляємо з народним депутатом України Дмитром Бетвицьким. Доброго дня, пане Дмитре. Добрий день. Я хотів би ще нагадати перед нашою розмовою, що оскільки все ж таки триває у нас виборча кампанія, прошу уникати висловлювань, які порушують закон про вибори. Тобто, ми не повинні агітувати чи звинувачувати учасників виборчого процесу. Хорошо. Пане Дмитро. Отже, до з кожним днем до виборів додати залишається все менше часу. Наближаються вибори за останніми опитуваннями фонду демократичної ініціативи. Тільки 48% українців взагалі знають про те, що цього разу ми обираємо не лише партії, а й обираємо кандидатів у мажоритарних округах. А для протоколу я зазначу, що опитування проводилось це в з 10 по 15 серпня 2012 року. Було опитано 2009 респондентів у 132 населених пунктах. Отже, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чому люди? От майже половина населення не знає цього? Вони цим не цікавляться. Вони мало обізнані на цьому. Чому така картинка? И в начале октября ситуация не изменилась. Не все люди знают, что будут именно выборы Верховной Раду Украины по новым правилам, что половина, 50% это будут представители политических партий, крупных. А вторая половина – это уже мажоритарная система, когда люди будут в каждом месте, в городе, то ли это сельские районы, села, голосовать за фамилию кандидата, которого они будут выбирать. Людей действительно другие вопросы сейчас волнуют. Пенсионеров волнует один и тот же вопрос. Как прожить на ту минимальную пенсию, которая сейчас есть, и что принесла пенсионная реформа. Ведь люди, обсуждая пенсионную реформу, в СМИ, по телевидению, в средствах массовой информации, в газетах писали много, будет лучше и будет добавляться пенсия, вам станет легче жить, проще и так далее. Этот вопрос, никто им не может дать ответ как прожить на ту же самую минимальную пенсию. Молодежь интересует, как выучиться, потому что уже миф стало это бесплатное образование. Его нет, то ли родители должны заплатить, то ли нужно и самим работать и оплачивать образование. И в киевских вузах по 30 тысяч гривен, кстати, в месяц, это же не секрет, то есть по 30 тысяч в год стоит образование. И есть люди, которые уже выучились молодежь. Они тоже, вот я когда общаюсь и с пенсионерами, и с молодыми, молодежь тоже говорит: но ну вот мы выучились, получили этот диплом, но нам негде работать. И становится фонд занятости, но не предлагают же по профессии, по специальности то, что написано в дипломе. Человек выучился на преподавателя, ему предлагают какую-то техническую работу. Ну, и в основном вы знаете, самые простые это работы или иди там дворником, образно говоря, работы, или нет какого-то там официального первого места работы. Вот это вот люди беспокоит о выборах, но ну, не верят сейчас политикам, не верят в то, что может измениться к лучшему. Именно половина людей, я с этим согласен, именно с этим вот опросом, о котором вы сейчас говорили. И люди переживают о насущных проблемах, о хлебе насущном, можно сказать, но еще не все задумались о выборах. И не все знают, что будет система 50% партийная, 50% мажоритарное, как это будет выглядеть, что именно будет два бюллетеня, как голосовать. Пане Дмитрий, але какие могут быть наследки такой необизнесности людской? Я думаю, что сейчас, если люди не придут, не проголосуют, хорошо не посоветуются, не посоветуются в семье, там, на кухне, как говорится, не примут решение, что надо пойти на выборы и проголосовать, то в общем-то в нашей жизни ничего не изменится. Я всегда, когда с людьми встречаюсь, каждому человеку напоминаю. Вот все эти проблемы. Можно решить только, если изменится власть, изменится обстановка, новые люди придут, и которые, или которые уже работают, но вы знаете, что они работают постоянно, не за один или за два месяца до выборов появились у вас там где-то какие-то приемные депутатов или партии политических. Те, которые на виду работают, вы можете всегда прийти и обратиться за помощью. За таких нужно голосовать и обязательно прийти, потому что вот эта вот тема за нас уже проголосуют, все посчитано, все сделано, но ну, совершенно это людей выбивает из колеи я даже не знаю для чего но э, понятно для чего но кто эту тему распускает уже все посчитано ну как мой голос ничего не решит я всем говорю нет если мы возьмем великую отечественную войну каждый выстрел решал каждое там какое-то наступление даже самое небольшое что-то решало потому что если считать мой выстрел ничего не решит но ну, явно бы наш бы народ и победы в пятом году бы не видел Звернув увагу ще на те, що кандидати по мажоритарних округах пропонують і обіцяють людям взагалі, досить такі дивні речі. Хтось обіцяє перемонтувати ліфти, хтось обіцяє дитячі майданчики побудувати, хтось просто от банально заасфальтувати дорогу. Ну я розумію, якби це був, скажімо, рівень якихось місцевих виборів, так там в сільських радах, не знаю, там районних, там міських, от це було б якось більш-менш актуально. Наскільки це відповідає рівню Верховної Ради, пане Дмитри? Сейчас да есть вот эта подмена понятий, за кого голосуют люди не, не отличают все, что мы голосуем сейчас за представителя Верховной Ради Украины. Я говорю, вы поймите, ваш представитель Верховной Ради Украины, если говорится о работе в округе, это одно из трех направлений. Я э, хочу напомнить. Народные депутаты работают в зале Верховной Рады Украины, где голосуют за законопроекты, и там, в общем-то, принимаются законы. В комитетах работают, подготавливают свои законопроекты, как ту или лучше изменить ситуацию в жизни нашей страны, в жизни каждого человека. Но все недоверие которое есть потом подменяется уже если брать именно в округах работу народного депутата лавочками но у нас да откроют там 4-5 лавочек снимут их с 10 позиций потом 100 раз покажут по телевидению кто-то говорит я сделаю вам лифты и люди ну уже хотят хоть что-то получить к выборам из-за недоверия к политикам недоверие что человек придет и будет там работать 5 лет пусть перед выборами хотя бы что-то сделает но на мой взгляд если во-первых, никто не сможет там, в целом городе или 2-3 района крупного города от Киева прийти и сделать все. Ну, это понятно, это нужны там, миллиард гривен на каждый округ в Киеве и также в другом городе. Просто обещание, но ну, есть люди у нас как-то доверчивы к обещаниям. Им там поставят лавочки, сделают один лифт и скажут, мы все крыши сделаем, все дороги, все бордюры, транспорт, остановки. Но ну, голосуют из-за обещаний. Есть действительно богатые люди сейчас идут в парламент, ну, которые там в журнале Forbes, там первая сотни самых богатых людей в Украине. Вопрос тогда, ну почему это обещание опять же за месяц перед выборами? Почему человек, который может потратить там для родного города, как говорится, или для Своих избирателей, почему это он не сделал в предыдущее время, я считаю, нужно различать: но ну, все-таки работу народного депутата и работу прораба. І нельзя голосувати за прораба, тому що це будуть зміння, дадуть банку краски. Ну потім, слідчі п'ять літ, кому прийти за защитою, кому звернутися і хто буде працювати? Чим на вашу думку насправді повинен займатися народний депутат саме в своєму округу, так по якому висувається, по якому гіпотетично він може перемогти, і обіцянки якого характеру от були б доцільними, так от, от те, що реально він міг би зробити, коли стане депутатом, да то, то я бачу, із опита роботи. Есть статус народного депутата. Народный депутат имеет право реагировать на все обращения граждан Украины. То есть, говорим, избирателей. И тот человек, который открыто работает, тот, в общем-то, должен заслуживать доверия у людей. Нужно Работать постоянно, самое первое, открыто, не прятаться, за закрытой дверью, за охраной, за работой помощников многочисленных. И, как говорится, в народе не за закрытой дверью и за задернутыми шторами все эти вопросы обсуждаются, решаются. Общение с людьми, реальная помощь народного депутата, каждому человеку. Кому-то вообще просто совет надо. Но ну, спрашивают: ну нам э, стоит ли в тот же какой-то там фонд дать деньги пенсионные, или мы потом ничего не получим? Или же человеку нужно какая-то? защита, милиция обижает, прокуратура, кому обратиться. Во многих у нас местах круговая порука, и кроме как на запрос народного депутата люди ответа получить не могут. Кому-то нужно пенсии пересчитать, кому-то нужно тоже, чтобы местные власти, которые должны заниматься крышами, подъездами, дворами, транспортом, на ту или иную проблему обратили внимание, тоже нужен депутатский запрос и общение с народным депутатом. Именно открытая работа, Доступная работа. И постоянно назначили тебя, значит, работой. И каждый человек должен понимать, если тебя люди выбрали народным депутатом, ты уже прикован к этому округу, как раб на галерах. Пять лет ты должен отработать и ответственно к этому подходить. Если чувствуешь такую возможность, если чувствуешь силы в себе, если есть опыт работы, если этого не боишься, тогда, пожалуйста, иди, выбирайся, выберут, работай и вперед. Останнім часом ми перманентно власне чуємо всякі звинувачення у зловживаннях, чи то влади, чи то опозиції. От на цьому етапі, коли до виборів все, все ближче і ближче, то ми чули, були вже навіть свідками кількох скандалів, то з формування дільничих виборчих комісій. Але одним із найгучніших скандалів навколо виборів розгонувся зовсім недавно навколо махінації з відкритними талонами. Так, от за повідомленнями преси, деякі кандидати змушували чи то студентів, чи то педагогів от, брати відкріпні талони і їхати у ті округи, де вони власне балотуються. Ми знаємо також, що нещодавно центральна виборча комісія заборонила відкріплюватись далі меж свого округу. Так чи це вирішить оцю проблему? Чи це той шлях, яким можна сказати, що от уже повністю запобігли порушенням на от в цій площині? Розуміється для того, щоб люди проголосували ну в тому округе, діні живуть за чоловіка, то можна. Это ну, махинация, но очень конкретно. Если тут берется открепной талон, например, там в одном городе едется голосовать в Киев, так со студентами, с преподавателями вузов поступали, сразу же им какие-то организовывались командировки, командировочные деньги на проезды, на все. Махинация, но, ну, разумеется, махинация. Вот это говорит о том, как у нас принимаются в Верховной Раде Украины законы. Во-первых, то, что друг за друга принято у многих голосовать и передавать карточки для голосования. И, второе. Второе это вот сам смысл принятие закона, все на скорую руку, две минуты проговорили, все проголосовали, разошлись. Мы в студии говорили, мой законопроект еще год назад зарегистрирован, находится в Верховной Радио Украины. Нельзя такие важные законы принимать за 10 минут без обсуждения, без поправок и так далее, голосовать все там скопом. Конечно, то, что сейчас доработали, и только в границах одного округа можно брать открепительные талоны, это уже ну, большой вклад, чтобы сделать выборы прозрачными и честными. Потому что без этого но ну, это явный путь был. Ну, махинация четко видно любому человеку, который интересуется политикой, разбирается, как проходит голосование и подсчитываются потом голоса. Для того, чтобы мы этого избежали, мудрое решение все-таки ЦВК приняло по поводу открепных талонов. Запретить За границями округа виїжджати і голосувати в других містах. Ну скажімо так, це була одна із можливостей для того, щоб вплинути негативно, нечесно скажу так, да. на результат виборів. Так, але таких варіантів ще досить багато. Є от багато сьогодні говорять про фальсифікації на різних рівнях. Так, от які ще ланки залишаються такими, знаєте, які можуть вплинути негативно на результат, і чи можна їх уникнути якимось чином ще до того, як власне відбудеться сам факт голосування? Ну саме перше, от це от розпространення інформації. И э, я считаю, это должны и кандидаты в депутаты, и партии политические, и журналисты людям не один раз, и не два рассказать. Но я извиняюсь, но еще раз хочу напомнить о том, что нужно прийти, проголосовать, посоветоваться с людьми, которыми доверяешь, прийти и сделать выбор. Будет два... Бюллетень. Один будет за партии, за партийные списки. Один раз можно проголосовать, ни два, ни три, не писать там ничего нельзя. И второй бюллетень будет именно за фамилии по округу, в котором избираются, в котором люди живут. Они должны выбрать своего представителя Верховной Радио Украины, к которому они потом смогут попасть для решения своих же проблем. И тоже там можно один раз за одного человека проголосовать. Это надо рассказывать, но ну, не знают, к сожалению, люди, как это будет именно происходить голосование. Мы должны это объяснить. И для того, чтобы не было фальсификации, нужно людям четко рассказать, как будет проходить голосование, чтобы спокойно без нервов пришли, совершенно все понятно было, проголосовали за партии, за своего кандидата, которого не хотят видеть у себя, народным депутатом Украины, своего делегата, так сказать, и обязательно прийти на выборы. То, что мы уже с вами говорили сегодня. Но если уже все посчитано, от меня ничего не зависит и не прийти, это как раз Поле для махинаций, фальсификаций и возможности, что кто-то за тебя проголосует. Для того, чтобы этого избежать, здесь должны поработать журналисты, политические партии, кандидаты в народные депутаты людям объяснить, для того, чтобы люди поняли, что власть в руках у них именно в этот день, и власть они выбирают, и они должны свой голос использовать для того, чтобы поучаствовать именно в избирательном процессе и выбрать ту власть, ну, на которую они рассчитывают. цьогорічні вибори вони власне відзначилися ще одним ноу-хау. Так яке цього разу до нас прийшло із Росії. Я кажу про веб-камери, які будуть встановлені на усіх виборчих дільницях. Декларуються принаймні тими, хто був ініціатором їх встановлювання. Декларували, що камери встановлюються задля прозорості процесу голосування і задля запобігання можливих фальсифікацій, пане Дмитре. Тут знаєте на цю тему багато коментарів. Ми вже почули про те, що це шалені гроші, майже мільярд гривень. Так це да, перший да. один такий Факт, який ну, викликає насторогу. так і але чи справді ці камери допоможуть нам уникнути фальсифікації? Яке ваше ставлення до цього? Мільярди це большие деньги, це очень много для того, щоб заплатити за один день голосування по камерам. Ми видели, як дійсно в Росії цей ж процес проїзд. показывают, там видно только фигуры людей, которые приходят, голосуют. Но ну, для чего это сделано? Чтобы человек сам взял бюллетень свой, сам был в кабинке, никого не было, сам он проголосовал. И необходимо каждому человеку еще обязательно свой бюллетень опустить в корзину для голосования. Это видно на камерах, но результаты подсчетов и сам подсчет эти камеры, веб-камеры не показывают. Поэтому то, что люди и так прекрасно знают, берут два бюллетня, голосуют, сами в кабинке никого не пускают и опускают потом в урну для голосования. Все. Зачем за этим процессом следить за миллиард? У нас есть на образование миллиард этот можно потратить. Можно на медицину бесплатную, которая в кавычках бесплатная потратить. Это было бы более реально, потому что мы или праздники организовываем, 115 миллиардов на Евро чемпионат, который быстро отшумел, и немногие почувствовали толк какой-то от этого. Особенно малообеспеченные люди так и не поняли, для чего им этот праздник был и как им жить дальше. И то же самое, этот миллиард на веб-камеры. Это просто как показать кому-то, опять же, тем же иностранцам, которые на Евро приезжали, наблюдателям, что у нас здесь все честно, все равно подсчитывать будут без веб-камер. Поэтому я считаю, это именно дело такое, как предвыборный ход, сказать, что у нас все будет честно. Но лучше мы честно выборы бы провели, чем снимали на камеры и показывали, как люди заходят именно в зал берут бюллетени для голосования и потом там заходят в кабинку. Все, больше ничего камера не показывает. Это практически ничего. Ну, это реально это ноль. Зрозуміло, пане Дмитре, ще одне запитання. Я думаю, що ви також слідкуєте за медійним простором так, про ті новини, які чи то з'являються, скажімо, самі по собі, чи то, можливо, хтось їх туди вкидає для того, щоб збити якусь пантелику. Так. Ну, на жаль, такий світ. От. Чи не здається вам, що от велика кількість останнього часу новин, так, вони абсолютно не мають відношення до реального нашого життя, що вони вкидаються якимись людьми для того, щоб збурити суспільство і відволікти від тієї ж, скажімо, проблеми, Пов'язаною з гіпотетичною фальсифікацією виборів. Ну, в першу чергу я можу назвати ну, оцей законопроект про наклеп, який був то поданий, проголосований, то відкликаний. От таких фактів багато. Наскільки негативно вони впливають на виборчу кампанію? Так, да, так, да, багато зараз. Іменно і закон про наклеп. Ну, совершенно зрозуміло, це возврат диктатурі. Нельзя, у нас уже было такое время в стране, нельзя было там кому-то слово сказать, ни на улице, ни в коллективе, но ну, только на кухне, говори так, чтобы еще никто не слышал. Зачем возвращаться к старому? Для чего? Все равно общество развивается, мы идем вперед, и нам необходимо развивать демократию, но с этим никто не может сегодня спорить, поэтому журналисты имеют право говорить все, что угодно. Если сейчас журналист, вот скажите, переходит грань какую-то, да, можно подать в суд, сколько было обращений в суд, и на журналистов Пятого канала в Верховной Радио Украины и требовали еще материальную компенсацию. В суде сейчас все эти вопросы решаются, но мы знаем еще, как, в чью пользу решаются. Зачастую не в пользу журналистов, а часто в пользу чиновникам или депутатов, которые подают. Достаточно этого механизма. То, что просто закрыть рот, ну, совершенно это сейчас не нужно. Отвлечь внимание получается, сколько уже времени, мы уже несколько недель, в обществе это дискуссия. Разумеется, это политические технологии, которые используются в зале Верховной Рады Украины для того, чтобы сейчас перед выборами просто занять внимание. И множество таких, и в интернете множество. Для того, чтобы отвлечь внимание, у нас делается все, что угодно. Дякую, пане Дмитра, за сегодняшнюю розмову. Я нагадаю, что гостем программы ⁇ Час интервью ⁇ был Народный депутат Украины Дмитро Витвецкий.